Я Филидзе Вероника, ученица 8 класса Солобоевской школы Исетского района. Вашему вниманию предоставляется воспоминание Ракитиной Галины Нефодовны о своем отце, участнике Великой Отечественной войны. Так, мой папочка Перунов Мефодий Иванович, попозже я расскажу, почему он поменял имя, когда его призвали на фронт. Родился он в Тюменской области. Деревня называлась Хрипуны. Сейчас ее нет, этой деревни. И меня вот судьба просто занесла сюда, что я приехала с мамой. И оказывается, жили бабушка с дедушкой в Солобоево и похоронены в деревне Ботники. И тетушка моя там, сестра моего отца. Мы с мамочкой искали моего отца как Перунова Мефодия Ивановича, 1926 года рождения. И мы не могли найти его. А в этом году, на 9 мая, у нас были вывешены портреты, и я узнала своего отца. Оказалось, не оказалось, он всегда в юности называл себя Владимиром, и подтвердилось, что он Перунов Владимир Иванович. И здесь на обелиске он тоже Перунов В.И. И я так рада, что подтвердилось, что это мой отец. Жаль, что мамочка уже этого не видит. Простите, она скончалась в 2014 году. Отца призвали, был призван на фронт. Я не знаю, мама говорила его месяц рождения или нет, я не помню. По-моему, его призвали, ему еще было 17 лет, в феврале 1944 года. Я еще не родилась. Я родилась 21 июня 1944 года. И вот с тех пор 75 лет мы искали моего отца, но не могли найти. Он воевал в 233-м стрелковом Белорусском фронте, был награжден. Он взял в плен взял 3 немцев в плен. И вот за этого его наградили орденом 2 степени. Но дело в том, что похоронка пришла в поселок Читинской области, поселок Букачача, где жили мы и его родители. А награды я не знаю, награды нет, потому что они уехали сюда или в конце 40-х годов, или в 50-м году, в 1950-м, потому что похоронен дедушка первый умер в 51-м году. И вот награду, может быть, награда не нашла родителей. Расскажите тогда о своих воспоминаниях об отце. Воспоминания у нас с мамой о нем были на протяжении всей ее жизни и моей. И смотрели портреты, и все так же, как и его родители, ждали, и бесполезно. Не дождались. Сначала была похоронка, что пропал без вести, потому что он же был Мефодий Иванович. Вот мой папочка. Это он в юности, с левой стороны, да, вам? Ему где-то 14-15 лет. С другом со своим оба погибли. Здесь документы, сообщение, что он погиб. Здесь план, где он похоронен в Калининградской области, деревня Риппи какая-то. Здесь, это уже
отсканированное, что он награжден орденом посмертно. А здесь обелиски, где он похоронен, называется уже, по-моему, совхозная, да, здесь. Вот, конечно, хотелось бы побывать, где он похоронен. Ну, так, ну что еще сказать? Его я не видела. Мамочка замуж не выходила больше. Так и жили мы с ней вдвоем. Конечно, я не знаю, когда он погиб, исполнилось ему 19 лет или нет. Он погиб 18 марта 1945 года. Не дожил. А в каком месяце? Вот в 45-м ему бы исполнилось 19. А в каком месяце, я не знаю. Ну, вот такая вот история. Ой, что еще вам рассказать? Спасибо большое вам. Мы вам Спасибо. желаем здоровья, Спасибо. самое главное. Это самое важное. Ну и, конечно же, пусть ваши дети и внуки хранят память о вашем отце, дедушке и прадедушке. Да, мы всегда бываем на кладбище, там Ну и хорошо. у дедушки, у прадедушки, у прабабушки. Спасибо вам.